понедельника по пятницу Ания Наримовна – учитель начальных классов и воспитатель подготовительной группы в детском саду. Но как только город засыпает, педагог превращается в экстремала. Девушке удается совмещать работу у доски с полетами на воздушном шаре, прыжками с парашютом, картингом и с многим другим. Наверное, попробовать что-то новое хочется и понять, насколько это круто, именно сами эмоции после того, особенно когда ты испробуешь. Ты выходишь, например, и у тебя прям все внутри так, а хочется еще, а этого мало. И хочется прям все время добавлять каких-то экстремальных эмоций, но с умом самое главное. Пока что я по воздуху немного, поэтому осталось еще что-нибудь попробовать подводное. Я бы очень хотела нырнуть куда-нибудь в море, посмотреть на всякие кораллы, это было бы здорово. Помимо экстрима, в сердце Ании с самого детства поселилась любовь к педагогике, которую привела и первая учительница. Она была катастрофически строгой, вспоминает девушка. Однако именно эта суровость и зацепила. А после школы поступление в МПГУ на факультет начального образования. Студентка не успела оглянуться, как сама стала учить детей. Мне очень нравилась моя учительница с моих начальных классов. Она была катастрофически строгая, я и в углу стояла, и по рукам получала, но вот она почему-то мне как-то привила любовь ко всему вот этому детскому. Я очень всегда любила детей, вот где бы я ни находилась, вся малышня кружит, ну прям вот вокруг меня крутилась, неважно от моего возраста. Вот, и думаю, ну можно же попробовать работать с детьми, вроде с психикой у меня все хорошо, вроде не злюсь. Ну и потом, когда училась в университете, устроилась работать в саде как раз вот с такими карапузами. И такая думаю, в принципе, профессию выбрала не зря. У учителей, как и у школьников, первый в жизни урок остается в памяти навсегда. Ания до сих пор с улыбкой вспоминает тот день. Мой первый проведенный урок был страшный, просто потому что я тогда только закончила университет. Мне дали сразу 4 класс. Меня предупредили, что этот класс тяжелый, а я девочка 21 года, которая пришла работать, вот такая малявка, к 4-му почти вот такому классу. Вот, там родители сначала, да что, как это молодую можно было поставить? Я вроде подготовилась уроку, конспекты, все расписала, все хорошо, а потом все начала что-то там детей успокаивать. Потом мне стоило один раз просто повысить голос, и не поняли, что со мной шутки плохие, и все сидели, слушали меня идеально. И больше ничего плохого они на уроках не творили. Подъем в 6 утра, через час уже первые уроки и так до самого вечера, а после еще и тетрадки проверять. От такого однообразия можно сойти с ума, но если разбавлять день сурка яркими эмоциями, могут выйти неплохие истории для учеников. Так, хобби, господи, мне кажется, у меня их столько. Из экстремального, наверное, я решила в позапрошлом и в том году попробовать. Это был прыжок с парашютом. Все сказали такие, да ты вообще чокнутая, ты что? С парапланом летала тоже, но там был не прям прыжок с самолета, а нас 1 лет отрывали, то есть мы с разбега взлетали, на воздушном шаре летала, волейболом увлекаюсь уже класса 6, наверное, собственно, по сей день. Рисовать люблю, петь люблю, танцевать люблю, я не знаю, чего я не люблю, мне кажется. Хочешь летать с орлами? Отрасти себе крылья, сынок. Чувство полной свободы знакомо Анье не понаслышке. Впервые с небом она познакомилась год назад, и именно тогда и захотела попробовать все. Самый первый опыт это был параплан. Тоже было достаточно страшно, потому что ты поднимаешься над землей, тебя прям захватывает дух внутри. И, наверное, после того, как я полетала на параплане, мне захотелось испробовать вообще все, что можно. Я очень боялась лететь на самолете. Я крайний раз летала, когда мне было 9. И меня при посадке и при взлете вывернуло. И, наверное, я больше боялась не прыжка с парашютом, а то, что пока мы будем подниматься в самолете, меня стошнит, и я больше никуда не полечу. Это, наверное, было самое страшное. Но все прошло хорошо, и даже сам прыжок, когда я с самолетом прыгала, было не так страшно, как казалось. Переживать весь спектр эмоций от экстрима Ание приходится в одиночку. Родным парить над землей не позволяет здоровье, но туда, где можно ходить и ездить на скорости, она берет компанию. Мужу нельзя прыгать с высот, у него там проблемы со здоровьем, то есть его категорически закрыт туда путь, поэтому хотела с подругой, а потом оказалось, что у нее тоже там проблемы сердца после родов, чего-то, и как бы пришлось прыгать одной, а вот поеду на выходных на картинг, и муж потащу с собой. Муж поддерживает экстремальное увлечение. Главное, чтобы Ания была счастлива. А вот родители с прыжками и заездами на «вы». Первую дочку в семье хочется уберечь от любой опасности, даже если она не видна на горизонте. Он абсолютно за любой движ, вот вообще куда бы я ни вписалась, парашют, параплан, картинг, он такой, хочешь, иди, без проблем, то есть он никогда не был против, ему важно, чтобы я была счастлива, и вот эти вот эмоции, как бы я приносила домой. В основном говорят, что я слишком бесстрашная, у тебя вообще-то маленький ребенок, куда ты собираешься там кататься и прыгать? Я говорю, все нормально, я же живой вернусь, а не покалеченной.
Папа мне очень не хотел даже, в принципе, чтобы я за руль садилась, потому что я, когда хотела на 18 лет, чтобы мне подарили обучение в автошколе, он такой: нет, ты что, дураков на дороге много, ты можешь не справиться. Подобно аватару, Анье медленно, но верно подчиняет себе все стихии. Воздух покорен ею с легкостью, земля изъезжена шинами карта, осталось лишь усмирить воду, но и к этому девушка уже начала готовиться. Ну, уже скорее на следующий год, на лето, это что-нибудь подводное все-таки. Еще очень хочу на серфинге покататься, потому что на скейте я кататься боюсь. Я один раз упала на копчик, и мне очень не понравилась эта боль. Я такая: не-не-не. А на серфинге вроде на воду больнее падать, поэтому что-нибудь водное в этот раз. У меня уже даже все мои шутят, говорят: так, с воздухом хватит, давай теперь под водой где-нибудь. Я такая: хорошо, без проблем. У Анье более 10 разных хобби. Девушка признается, ей проще сказать, что она не любит, ведь в ее списке есть все, от рисования картин до волейбола. Хотя, кажется, это еще не конец учительской истории. Анна Погорелова, Алина Шиц, Виктория Маркарян, редакция «Мамонт».